Всем привет, дорогие друзья! Сегодня готовлю нежнейший торт сметанник с вишнями. Насыщенный шоколадный бисквит, пропитанный нежным сметанным кремом и сочными вишнями. Это потрясающее сочетание вкусов. Торт получается мягкий, влажный. Каждый кусочек просто тает во рту. Готовится всего за 30 минут, и он украсит любой праздничный стол. Подготовлю вишневую начинку, и для этого мне понадобится пересыпаю вишню в сотейник, и для рецепта я использую замороженную вишню без косточек. Всыпаю сахар и кукурузный крахмал. Хорошо перемешиваю. Ставлю сотейник на плиту, довожу вишню до кипения. Вишня ягода очень сочная и сейчас пустит много сока. Рекомендую для этого рецепта термически обрабатывать ягоды. Тогда торт лучше стоит и вид у него получается более красивый, так как вишня не течет. После закипания провариваю вишню примерно минуту-полторы. Масса должна загустеть. Обязательно все помешиваем, чтобы крахмал не подгорел. Все готово. Снимаю сотейник с плиты. Вишня вот так загустела. Переливаю массу в тарелку и оставлю остывать. Закрою сверху пищевой пленкой, чтобы не образовывалась корочка. Для приготовления теста мне понадобится выпекать бисквит я буду в противне размер 42 на 32 сантиметра. Выстелила его пергаментной бумагой. У меня бумага хорошего качества, я ее ничем не смазываю. Разбиваю в миску яйца. Для моего рецепта я использую яйца крупного размера. Вес яйца со скорлупой примерно 72 грамма. Добавляю соль, всыпаю сахар и взбиваю миксером до появления легкой пены. Здесь не надо ничего сильно взбивать, так как тесто получится очень жидкое после добавления кипятка. Я взбиваю буквально 2-3 минуты, чтобы немного растворился сахар и масса стала чуть более пышной. Добавляю 1 чайную ложку экстракта ванили. Можно также использовать и ванильный сахар. И вливаю теплый кефир. Я его специально подогрела до температуры примерно 36 градусов. Перемешиваю. Вливаю растительное масло без запаха и также перемешиваю. Просеиваю в тесто муку, какао, а также соду и разрыхлитель. Немного их перемешиваю в сите. В шоколадное тесто часто добавляют соду и разрыхлитель, потому что они работают по-разному и в паре дают более пышную и ровную выпечку. Разрыхлитель, например, начинает действовать при нагревании в духовке, а сода реагирует с кислотой, которая есть в тесте, например, кефир, как у нас сейчас, уже при смешивании до выпечки. И в шоколадном тесте сода часто нужна, потому что какао-порошок, особенно натуральный, это слабая кислота. Так что вместе сода и разрыхлитель дают максимальную пушистую шоколадную, но без горечи выпечку. Этот вопрос мне довольно часто задают, когда я пеку именно шоколадные бисквиты. Надеюсь, я ответила на этот вопрос. Если да, обязательно поставьте лайк этому видео. И теперь все аккуратно перемешиваю. Я сначала вот так немного перемешиваю венчиком, чтобы, конечно, мука не разлеталась. Обязательно все подбираем со стенок миски, чтобы не было ни промеса. И теперь в мое шоколадное тесто я добавляю крутой кипяток. И это не случайность, а секрет мягкой, насыщенной и влажной выпечки. Так как горячая вода раскрывает аромат и цвет какао, делая шоколадный вкус более насыщенным и глубоким. Этот бисквит получается невероятно влажный, и он вообще не требует потом пропитки. Вот такое жидкое в итоге тесто получается. Выливаю его в противень. Хорошо, равномерно распределяю. Сделать это очень легко, как видите, тесто такое жидкое. И отправляю выпекаться в разогретую до 170 градусов духовку примерно на 20-25 минут. Конечно, вы ориентируйтесь по своей духовке. Противень я ставлю на средний уровень, включен верх и низ духовки. Бисквит я достала из духовки, выпекался он у меня ровно 20 минут.
Не передерживайте его в духовке, чтобы он оставался очень таким влажным и нежным. Перетягиваю его с противня на доску и оставляю остывать. Приготовлю самый простой сметанный крем. Для рецепта я использую 25% жирную сметану. Добавляю в нее сахарную пудру и 2 чайные ложки экстракта ванили. Для этого торта подойдет и сметанный, и сметанно-сливочный крем, и просто сливочный. Выбирайте, какой вам больше нравится. Сейчас я даже ничего не взбиваю миксером, а просто хорошо все перемешиваю венчиком. Это, наверное, самый простой крем без заморочек. Когда бисквит остыл до теплого, подрезаю ему бока. Посмотрите, какой он нежный и влажный. Вообще не требует пропитки. Отрезаю кусок коржа шириной примерно 18 сантиметров. Теперь подрезаю края с этой стороны. И со второй стороны также. У меня получился вот такой корж. Размер 18 на 26 сантиметров. И это будет нижний корж. И чтобы вот этот нижний корж хорошо пропитался, я срежу ему верхушку, которую потом пущу на крошку. Это очень легко сделать струной. Из обрезков делаю крошку. Посмотрите, какая красота. А оставшийся бисквит разрезаю на квадраты. Можно просто разломать руками, как вам больше удобно. Вот такие кусочки теста получаются. И также разломаю на квадраты обрезки, которые я обрезала по бокам. И теперь можно собирать торт. С нижнего коржа аккуратно снимаю пергаментную бумагу. И теперь перекладываю его на тарелку. С коржами надо действовать очень бережно, так как они невероятно нежные. Для удобства я на корж надеваю железную рамочку. Так будет все намного проще собирать. Но если у вас нет такой железной рамки, вы можете просто собирать все такой небольшой горочкой. Берем крем, выкладываем на дно, распределяем. Теперь распределяю вишневую начинку. Раскладываем ее в хаотичном порядке. Сейчас в отдельную миску я выкладываю кусочки бисквита. Не надо сразу много. Какую-то часть. Можно их еще дополнительно разломать. Добавляю крем и перемешиваю. Так все кусочки будут покрыты кремом. Перемешиваем аккуратно, чтобы бисквитики не сильно сломались. И вот такими партиями выкладываю в форму. Очень принцип приготовления напоминает торт панчо. Продолжаю выкладывать бисквиты и промазывать их кремом. Часть крема обязательно оставьте для того, чтобы промазать торт сверху. И теперь снова распределяем вишню. И сверху снова кусочки бисквита в креме. Распределяю оставшуюся вишню и оставшиеся кусочки бисквита. И сейчас торт я уже стараюсь выравнивать. То есть эти бисквиты я уже прижимаю и все немного утрамбовываю. Особенно старайтесь все подровнять по краям. Этот торт получается невероятно влажный, такой пропитанный, сочный. Приготовите его один раз и будете готовить постоянно. Это так вкусно. Фактически можно сказать, что это вишневый торт панчо. Закрываю все сверху пленкой и отправляю мой торт в холодильник для стабилизации крема. Конечно, лучше всего, если этот торт постоит всю ночь в холодильнике. После того, как торт закрыли пленкой, можно его еще вот так немного уплотнить, чтобы не было нигде пустот. Поэтому, конечно, лучше всего его собирать в форме. Либо в круглой, либо в такой, как у меня. Либо можно сделать, как делают торт панчо, собирать в миске. Тоже очень удобно. Для промазки торта сверху я оставляю примерно 1/3 часть крема. Довольно много. Крем я также закрываю пленкой и отправляю в холодильник. Сделаю крошку для украшения. Отправляю обрезки в блендер. Аккуратно извлекаю торт из формы.
И теперь весь торт промазываю отложенным кремом и верх, и бока. Бока слишком сильно я не выравниваю, так как я их все равно буду украшать крошкой. Просто заполняю пустоты, если они где-то есть. Оставшийся крем выкладываю сверху и разравниваю. Если вы, допустим, недостаточно оставили сметанного крема, можно использовать для украшения сверху сливочный крем. Просто взбейте сливки с небольшим количеством сахарной пудры. Бока тортика украшаю крошкой. По желанию можно весь торт украсить крошкой, как вам больше нравится. Также я растопила еще немного черного шоколада и украшу им сверху торт. Вот такой очень красивый, влажный, сочный, вкусный торт получился. Обязательно его приготовьте и попробуйте. А я желаю всем приятного просмотра и приятного аппетита. Если видео вам понравилось, ставьте лайки, пишите комментарии. Делитесь им с вашими друзьями в социальных сетях. Подписывайтесь на мой канал Люда Изикук «Позитивная кухня», чтобы не пропустить новые интересные рецепты. Всем пока!